Милые мои, всем привет! С вами Дана Таро. Добро пожаловать на мой канал. Итак, мы с вами в предыдущем раскладе посмотрели, что мужчина по судьбе все-таки придет в вашу жизнь. Мы с вами договорились, что посмотрим, какой это мужчина, сделаем его описание, получим информацию по максимуму. И также мы заметили с вами в прошлом раскладе, что кто-то пытается вас от вашего же счастья оградить. Посмотрим это все обязательно. Теперь давайте настраиваться на расклад, узнаем мужчину по судьбе, какой он, мужчина будущего, а не прошлого. Сейчас будем обращаться к Таро «Ответы славянских богов». Прекрасная колода. Давайте поработаем с ней. И я хочу сказать, что сейчас, настраиваясь на расклад, постарайтесь не думать о прошлых отношениях, о том, что произошло. Конечно, все, что происходило, оставляло неприятные осадок, и до сих пор воспоминания порой могут настигать вас, но давайте все-таки посмотрим на мужчину будущего, который вам по судьбе. Он однозначно есть. Сейчас будем разбираться, какой он, сколько ему лет приблизительно, рядом он или далеко, каким образом можно с ним встретиться. Ну и разберем моменты, которые мешают вашей судьбоносной встрече. Итак, готовы? Давайте приступать. Колода уже готова нам рассказать полезную информацию. Итак, мужчина по судьбе, ваш мужчина по судьбе, какой он? Человек, в первую очередь, по семерке мечей, который выбрался из каких-то ограничений, я бы сказала. Это человек, который бежал из отношений, которые его абсолютно не устраивали. И я хочу сказать, что эти отношения, они как будто мучили его. Женщина пыталась его остановить. Женщина всеми правдами, неправдами, темными силами, молитвами, что только она не делала, пыталась его привязать к себе. Не получилось. Светлые силы его, можно сказать, от нее оградили. Она не смогла ровным счетом сделать ничего с этим мужчиной, который на данный момент от нее свободен однозначно. При этом тройка кубков здесь выпадает. Она, вы знаете, из тех женщин, бывшая вашего мужчины по судьбе, она из тех женщин, которая свое отдавать не любит. И когда вы встретитесь со своим мужчиной по судьбе в будущем, она будет пытаться вас рассорить, расстроить ваши отношения. Она будет как-то доставать его, звонить ему, писать, может быть, как-то пытаться им манипулировать. И здесь, казалось бы, как будто закрутится треугольник, да? Первая мысль, зачем это надо? Нет, это будет не треугольник. Это будет ваш человек, которого со временем отпустит та, чьим он быть не должен. Там просто дама-потребительница, которая, вы знаете, любыми способами не хочет отпускать не только мужчину, потому что боится остаться одна, да и все мы этого боимся, в принципе. Она не хочет отпускать ресурс. У него деньги есть, либо какое-то имущество, которое она может потерять, если с ним, ну, разойдется, если он от нее как бы уйдет окончательно. Он по факту-то от нее уже ушел, но вот она продолжает как будто надеяться на то, что вдруг он одумается. Нет, не одумается. Он сейчас на пути в вашу судьбу. При этом я хочу сказать, что в ваших жизнях, что в его, что в вашей, как-то вот не обходится без колдовства. То есть вы знаете, что такое, когда колдуют,
А он знает не понаслышке, что такое, когда колдуют. То есть здесь были колдовские манипуляции по карте маг. Все виды воздействий, которые были доступны этой женщине, вот все, что она могла найти, к кому-то обратиться, она пыталась на него воздействовать. Но вот вы выпадаете снова королева кубков. Посмотрите, как в предыдущем раскладе. Королева кубков, которая ждет своей любви. И посмотрите, здесь что самое интересное, лебеди уносят мужчину, да, картинка нам показывает, а здесь уже, посмотрите, лебеди около вас. А значит, силы, которые вас любят и которые к вам относятся как к своему дитя, они несут вам этого человека буквально на крыльях вот этой чувственности. Вы в прошлом раскладе, заметьте, выпадали королевой кубков. И сейчас снова королева кубков. Но это ли не знак, правда? Но эта женщина, она, конечно, немножко потреплет нервы, его бывшая. А куда деваться? Ну вот, влюбленные. Ну вот, посмотрите. Ну вот какая замечательная карта на вас выпадает. Видите? Ну, это говорит о том, что вы в отношения вступите в прекрасные, отношения и страстные в том числе. И эти отношения, они вас возродят. В прошлом раскладе мы говорили, что вы возродитесь как птица Феникс. Вот здесь на карте показано возрождение птички из огня. То есть эти отношения для вас будут совершенно новым этапом, вас возрождающим. Мужчине придется побороться, кстати говоря, опять же, здесь карты показывают, что кто-то с вашей стороны будет чинить ему препятствия, чтобы он до вас не дошел. Но по карте страшный суд, здесь она называется суд, зов предков. Дерево изображено, это сила рода. Род вас убережет от плохого. Род убережет от неприятных влияний в вашу сторону. И именно род поможет этому мужчине к вам прийти. Давайте посмотрим, что это за мужчина. Дадут ли нам такую информацию? Ну да, мужчина, который душой очень молод. Кстати говоря, очень привлекателен. Это, с одной стороны, хорошо, согласитесь, с другой стороны, это проблема. На него женщины очень падки, у него очень серьезный внутренний магнетизм. При этом у него по молодости был ветер в голове. Давайте честно говорить, он не родился прям молодцом-удальцом. Нет, у него и по дамам похоже на по молодости, и слов на ветер много брошено, и возможности упущены, как у нас у всех. При этом этот человек, он сейчас идет к обнулению, к новому пути, однозначно. И для него это не впервые знать, где ставить точку. То есть он категоричен в своих решениях. Если он принял решение вас завоевать, он вас завоюет. Если он принял решение поставить точку в прошлых отношениях, он эту точку поставит. Он с виду может казаться легкомысленным, но он делает вид. Вот знаете, порой бывает фраза «косит под дурачка». Делает вид, что что-то не понимает. Вот он с людьми иногда косит под дурачка. Чтобы эти люди просто не пытались войти в его жизнь наглым, беспринципным образом. Он иногда, знаете, так улыбнется, посмеется, хихоньки-хахоньки, до свидания, я пошел. Вот есть у него такая манера. Любит поболтать, любит какие-то приключения. Вот ему надо то на рыбалку, то может на охоту, шашлыки костровые. Он очень любит компании, это очень такой социализированный человек. Человек, которому нужен социум, окружение, друзья, родственники. Вот чтобы как-то все собирались. Он любитель праздников, кстати говоря.
При этом я хочу сказать, что он очень долгое время пребывал в каком-то вот крайне тяжелом, таком болезненном состоянии. Смотрите, да, карта смерть. Кто-то очень серьезным образом влиял на его судьбу. Пытался изменить необратимым образом. Провести трансформации, которые не должны были вообще в его жизни произойти. Вот карта жрица. Это колдовство все-таки, да, подтверждается в его жизни. При этом мужчина, вы знаете, сколько бы ни было ему лет, он живчик. Он не вялый, вот такой ватный какой-то, знаете, непонятный, который валяется на диване, что-то там выпивает. Вот он такой живчик. Он не даст вам сидеть на месте, это однозначно. При этом он очень чувствует себя на данный момент одиноким. И от одиночества он прячется в природе. То есть действительно для него охота, рыбалка, вот какие-то моменты, может быть, грибы собирает, ягоды, еще что-то. Его природа спасает от одиночества. Вот он такой человек, который уходит в отшельничество, да, когда чувствует, что ему где-то не рады или ему где-то плохо в каком-то месте. Он от этой женщины много раз, ну, как бы уходил подальше, да, я на рыбалку, все, пока. Он еще надеялся, что она как-то то ли одумается, то ли что. Он очень справедливый, он борец по жизни. Это мужчина, который знает, как завоевать, как взять свое. Это мужчина, который знает, как отстаивать свои права. Вот в чем дело. То есть он будет стоять на своем, понимая, что он прав. Не просто упертый, как баран, да, в стену уперся, я прав и все нет. Когда он знает, что правда на его стороне, он будет эту правду отстаивать. Вот такой мужчина у нас здесь. Вот такой мужчина интересный. Простой на самом деле. Все в дом, вот у него все в дом. Он не растрачивает ресурс. Он, знаете, такой, он вот все домой, все пригодится, сгодится. У него как-то все сложено. Тут шурупчики, тут какие-то инструменты, все по полочкам, все по каким-то коробочкам. Он вот очень рукоделен, кстати говоря. Вот если ему сказать, слушай, сломалась там, я не знаю, стиральная машина. Он не скажет, так, давай мастеру звоним, он скажет, сейчас все посмотрю, сейчас все посмотрим, все так. И он разберет, посмотрит и поймет, в чем дело. Вот такой с головой на плечах трудится. Он всегда зарабатывал сам на себя и на других. Это не тот, кто приклеится, как пиявка, к мягкому месту, да, и будет, как говорится, кровушку пить. Он не любит быть содержанцем. И с ним нужно быть женщиной послабее. То есть, если вы будете вот такая женщина, все сама, все смогу, все донесу, он этого не понимает. То есть для него нормально это нести сумки из магазина, встретить с работы, например, забрать на машине. Для него даже нормально просто взять, приготовить ужин, когда женщина занята или приболела. Есть такие приспособленцы, болей не болей, даже поесть не приготовят. Даже вот знаете, можно по-нашему сказать, пожрать не дождешься. Надо больной вставать с этой температурой, идти что-то готовить. Тут может, он может все сделать, да. Для него это не проблема. Единственное, что он вот такой, знаете, еще мечтатель. Он все как-то мечтает, вот так бы сделать, вот так, вот такой, знаете, постоянно в каких-то мечтах находится, вот хочется чего-то вот так попробовать, вот так, вот как-то вот, понимаете? И он очень ранимый, о нем надо заботиться вот именно по-женски, как о ребенке. То есть ему женщина нужна очень теплой душой. Вот в чем дело.
Он такой. Мужчина взрослый абсолютно. Мужчина, который выглядит просто невычурно. Это не показушник, который шагает по улице и несет себя вот таким, знаете, черти кем, что потом посмотришь, думаешь, господи, да что за дешевое поведение-то в конце концов. Аж халат чуть не потревожила. Понимаете, у него все просто. Но у него нет вот каких-то заскоков вот этих, да, он хоть и юнец в душе, но в голове-то это уже взрослый, состоявшийся человек. Это не молодой паренечек, которого надо воспитывать. Он еще сам, кого хочешь, воспитает и даст советы. Кстати говоря, с ним часто советуются. Мне кажется, он любит как будто ковыряться вот в машинах, что-то ремонтировать, или гараж ему нужен. Вот чтобы в гараже там и лодка, и инструменты, и машина, и то, и все. Вот какой-то вот такой любитель поковыряться, знаете. Ну вот, я же говорю, вот. И, как говорится, и смастерить, и отремонтировать, и все он может, да, однозначно. Однозначно, вот они инструменты, ну даже карты говорят, 3 гривен, Данила мастер. Ну вот мастер, понимаете? Человек, который знает, как правильно по уровню полки повесить. А то некоторых попроси, все криво-косо, как-то через одно место. Ну и карта Солнца. Вот какие ему отношения нужны. Понимаете, чтобы было солнечно, хорошо, прекрасно. Чтобы всегда был, ну, ужин на столе, да, когда он приходит уставший, чтобы было вкусно, приятно, добротно, душевно. Все как в нормальных отношениях. Все как в нормальной семье. Он любит, когда женщина хлопочет, что-то вот делает, вот так наблюдать, любит, сядет. Вы, например, будете печь пироги, он будет сидеть ведь на кухне и смотреть, как вы это делаете. Еще говорить, как вкусно пахнет. Да кто ж здесь мешает-то, с вашей стороны? Кто не успокаивается-то? Что за змея-то такая? Здесь, смотрите, я вам хочу сказать, что нужно почиститься перед тем, как с вашей стороны тоже предпринимать действия, о которых я говорила в предыдущем видео, где мы смотрим, предназначен ли мужчина по судьбе. Там я поделилась достаточно серьезной информацией. Нужна чистка в любом случае. И тогда вы вот получите свой урожай по карте императрица. Этот мужчина будет именно вам мужем, и вы будете за мужем, а не муж будет за вами, понимаете? Как это было, кстати, в ваших отношениях до. Вы старались, вы изо всех сил пахали, можно сказать, над отношениями. В итоге эти отношения с вашей стороны, да, вот то, что вы созидали, мужчина не оценил. Этот оценит. Этот оценит. Милые мои, на самом деле очень позитивный расклад. И неплохой попадается мужчина. Что самое интересное, не выпало ни одной карты, что он ходок налево. Вот это уже, как говорится, слава высшим силам. Знаете, что мы с вами сделаем? Мы с вами посмотрим в следующем видео, не просто так я взяла романтическое таро. В следующем видео мы посмотрим, как вы с ним встретитесь, как эта встреча должна состояться, как она сформируется в пространстве. Поэтому подписывайтесь на канал, подписывайтесь на мой телеграм, на мой дзен обязательно, чтобы не потеряться. И в следующем видео посмотрим, как ваша судьбоносная встреча должна произойти. Я вас всех обнимаю. До встречи в следующем видео. Пока-пока.